Привет, друзья! Давно не снимал видеоролики. Вот. Сейчас ноябрь месяц уже, 20 число. Уже 21. Вот хочу показать и рассказать вам, как идет строительство моего вот дачного домика, который я приобрел в Польше. Вот. Сейчас я уже ничего не делаю. Главное, что успел утеплить дом пенопластом. Успел в этом году. Вот. Половина, правда, белая. Половина черная. В общем, вот это белое, что вы видите, мне мой знакомый подарил. У него оставалось дома тоже после отепления. Вот. А черные, которые... Вот это я уже докупал. Покупал сам. В магазине Лерой. Вот кругом. Сейчас я обойду. Покажу. Вот. Здесь, конечно, еще много работы. Есть у меня. Вот это сбоку. Вот так вот выглядит. Вот. Было трудно. Все лето строился. Все, что зарабатывал, все уходило на эту стройку. Так что иногда и не хватало, только следующей зарплаты на еду даже не хватало. Но мы это смогли. Построили. Уже весной планирую штукатурить. Зимой ничего не буду делать, конечно же. А вот так вот выглядит снаружи. Сейчас я вам покажу снутри, что у меня получилось. Всего бы вышло 5/7. Это все, что можно. Все, что можно здесь строить. Вот это у нас коридор у меня получился вот такой вот. Здесь двери. Одна дверь. Так, включаешь свет и входишь. Это ванная комната. Туалет, ванная вместе. Вот как-то так. Бойлер. Комната небольшая получилась. Ванная. Вот здесь у меня комната. Спальня, конечно же. Дочка старшая, а там младшая. Это ихняя комната, правда. Беспорядок, но придут, наведут порядок. Так. Дальше. И вот здесь у меня печка. Печка, которую я сейчас затоплю. Вот, печь коза называется. Печь камин. Вот. Я его затоплю и будет очень тепло. Но к нему еще можно радиаторы подключить, конечно же. Но в этом году я не успел. Так что когда эту печку сейчас затоплю, везде будет тепло. Вот так вот отапливается наша комната и весь наш дом с этой печкой. Печь коза называется. Она очень хорошо греет и экономно, походу. Вот такие специальные сейчас продают
брикеты, или как еще его можно называть. Не знаю, в магазине сейчас продают специально вот такие брикеты. Вот я его вот так вот подкидываю. Вот. И он себе горит. Но, правда, дрова тоже нужны, потому что без дров они просто тлеют и меньше толку, как говорится. Вот на этом все, друзья. Пока-пока. Подписывайтесь, если вы еще не подписались. И ставьте лайк, если вы еще не поставили. И не забудьте сказать, с какого города вы смотрите. Пока-пока. До новых встреч.